Шановні друзі, дивіться, яка краса в мене в руках, і я хочу с вас запевнити, що тут все по справжньому тут є і земля тут есть и черемник вити, тут есть и корзиночка вся такая. Черемни, цей букет бегоний, самое для вас сегодня зранку покаже, как можно выготовить и власними ручками наша мастриня, досвеченный эксперт Светлана Овчар. Светочка, доброе утро. И на самом деле, вы знаете, вот я каждый раз удивляюсь, насколько все очень соответствует жизни, так естественному моменту, потому что вот я держу в руках эту бегонию, посмотрите, какой прекрасный букет, да, и он просто во-первых, придает настроение, во-вторых, он очень соответствует естественности жизни, и это каждый раз удивляет ваше мастерство. Да, э, говорим и видим, потому что вот действительно, вот она настоящая бегония. Где можно использовать этот букет? Потому что просто так вот его поставить на окно вот никак-то не хочется. Нет, это интерьерная композиция, поэтому, скорее всего, это может быть ванна, да, там, где вот живые цветы у вас не выживут. Это может быть кухня, потому что, да, мы говорили, цветы из фома можно, если припачкался, ополоснули, и он будет сохранять свою, ну, вот как бы в первозданности. Вот, это может быть стена прихожей. То есть это где-то в интерьере, на какой-то стене, да, за счет mm -hmm. того, что это подвесное кашпо. Вот повесить, и они будут вас и радовать. И все ваши желания осуществляться, да? да? Можете э, побрызгать любимыми духами. Духами, да, у вас будет пахнуть. Хорошо. И будет пахнуть. Свет, конечно, фоамиран – это удивительный материал. Прежде всего это естественность. Подчеркиваю каждый раз, э, я это. Между тем, с чего мы начинаем, если мы вот создаем бегонию, с чего начинаем создавать? Ну, прежде всего нам нужна выкройка, да? Нам нужно понять, как. Лепесточки расположенного угу. цветочка. Как у бегонии это соцветие с несколько, с несколько ярусов, 5-6 лепесточков. Итак, Поэтому... дорогие хозяюшки, дорогие да, мастерицы, если приступим. сегодня вы с нами решили вот создавать тут же, пожалуйста, начинаем. Сегодня мы создаем бегонию. Да, создаем бегонию. Прежде всего, нам нужно выкройка, Вот тут они представлены: да, 4 угу. яруса. Вот каждого яруса нам нужно по 2 по две заготовочки, одну из них вот мы сейчас вместе с вами подготовим. Значит, мы на фоне, да, я говорила, мы рисуем не ручкой, не карандашом, мы рисуем исключительно зубочисткой, вот или чем-то утром, шашлычная палочка, спица, стек для детского творчества, обрисовали нашу заготовочку. Так поступаем со всеми, которые у нас представлены, и потом нам нужно ее будет Вырезать. Свет, вот если, например, у людей нет фома и, в общем, как бы дороговато, чем можно заменить, если мы говорим о флористике, вот такой вот, да, искусственной? Можно цветы? в этой же технике, ну вот, под, да. как бы, используя эти же лекалы, можно работать с гофробумагой, угу. вот, с папиросной бумагой. Это то, что дешевле, более доступно. И действительно, нам можно, мы можем, будет похоже, то есть, допустим, да, эти же э, все заготовочки, эти же все приемы можно использовать там в букетах из конфет, сейчас очень тоже популярное направление. Мы можем в середину ставить конфетку, и будет тоже красиво. Вот, цветы из ткани, э, все выкройки, как у нас работают хорошо для цветов из ткани, точно так же правда вот я каждый раз думаю, на что же мне похож фоамиран да вот этот фом он похож во-первых на бархат на бархатную бумагу и он похож вот на ткань по конституции своей это просто ткань мягкая это ну, да, очень мягкая. приятная так вот да я бы я не показала вот мы нарисовали угу. и теперь по этому контуру по этому контуру мы вырезаем обычными ножничками возвращаемся к тому да что ничего специального нам для того чтобы работать с фомом Ничего не надо, мы можем обойтись тем, что у нас есть под рукой. Вырезали лепесточки. Всё. Тут работаем с целым сразу готовым соцветием, не по не по одному лепесточку. Какими цветами вам особенно нравится работать? Белый цвет он, конечно, знаете, как первозданная частота, и туда вот какие оттенки нанесешь, ну все в общем, как бы э, море потенциала. Ну вот из всей цветовой палитры у меня любимый четвертый номер. Это такой ванильный. Вот да. Я очень люблю его, он хорошо в тонировке ложится, опять же, если его вот оттонировать розовым, получается шикарный роза-глория, которую я очень люблю, поэтому вот в палитре, в цветовой, если говорить о цветах, то больше всего мне нравится вот четвертый, я его очень люблю, я с ним много работаю, вот, и второй, потому что это слоновая кость, он mm -hmm. самый нейтральный, первый цвет, первый номер, он очень яркий свадебный. А второй он самый такой нейтральный, легче всего подлежит окрашиванию. Я вижу, что вы еще с легкостью можете использовать пастель. Да, да. Или? А мы сейчас вот к ней мы подойдем, будем с ней работать. Смотрите, я для того, чтобы цветочек был у нас более живым, да, не бывает одного цвета, как правило. Поэтому вот я использую то, что я говорила, несколько оттенков фома. Вот здесь у нас самые маленькие лепесточки будут. Это будет четвертый номер, это четвертый номер, четвертый оттенок, вот то, что я говорила, ванильный. Потом идет светло лимонный, это третий номер. И внешние лепестки у нас будет первый номер свадебный. Приступаем к моделированию. Всех, я говорила, у нас по два. Значит, складываем лепесточки в серединку. И нам нужно, чтобы они стали... Вот так жестко. Живы, жестко да. На самом деле это очень легко. Вот, вот так вот их помять. Они за счет того, что мы их, да, мы говорили, за счет теплорук, э, трение, материал истончается, оживает и перестает быть похожим на бумагу. Угу. Вот. То есть все, все заготовочки первые три, первые три ряда мы вот таким образом обрабатываем. Не боимся. Мять. Не боимся мять, не боимся. Чем больше мы помяли, тем больше мы с ним поделились теплом, тем больше мы с ним подружились, тем естественнее и живее в конечном счете будет наш цветок. Фом очень благодарный в этом плане. Чем больше мы с ним дружим, тем больше он нам. Фит, когда вы проводите мастер-классы, когда проходят ваши выставки, что люди на что обращают больше всего внимания? Были ли такие казусные моменты, когда просто удивлялись, этого, думая, что это натурально? Да, церковь? да, очень часто, ну сейчас уже как-то вот за два года, то, что я езжу по выставкам, уже, конечно, люди знают, и материал более-менее знают. Вот и меня, спасибо, узнают. А поначалу, конечно, было очень. Я не помню, рассказывала или нет. Женщина подходит и говорит: Я вот смотрю за вашими фрезами, угу. а они не вянут. Да. Э вода нет. Я говорю, Что вы а добавляете я, в воду, да? А им не надо вода, они так все хорошо чувствуют. Вот смотрите, первые три яруса мы с вами уже отмоделировали. Для того, чтобы четвертый был более естественный, тут у нас выходит из-под полья утюг. Утюг. Что, настоящий Катcer. утюг? Да, настоящий утюг мы тут будем. И появляются дополнительные инструменты, которые называются молд. Это то, что твердая основа. И вайнер, то, что мягкая силиконовая основа. И нам нужно дополнительно отмоделировать листочки, для того, чтобы они были более живыми появилась у них структура. Давайте развернем немножко утюжок, чтобы Давайте. было видно, как вы это делаете. Прогреваем листочек, так. прогреваем, перекладываем к вайнеру и молдом отдавлю. Насколько должен быть горячим утюг? Утюг греем на самую низкую, угу. включаем на самую низкую температуру, то есть это един, ну вот то, что идет для синтетики, вот. И буквально одну-две секундочки, вот мы увидим, он видите, отапливаться начинает. Да-да-да. Он оживает. Да, то есть ему уже горячо. Как быстро он принимает форму. Я да. каждый раз удивляюсь. Вот такой материал, который просто действительно благодатная сфера для мастериц. Что хочешь, как хочешь, какая форма, какой вот объем, это все можно сделать. И что очень приятно, с ним очень любят работать детки. Вот на мастер-классах всегда вот дети прям просятся с удовольствием. Меня, по поводу казусных случаев, у меня тоже вот на мастер-классе в Киеве женщина позвонила, говорит, я хочу ребенка записать, угу. мальчик. Я говорю, ну, мальчики как-то цветы. вот, она говорит, но ну, нам пять лет. Я как? говорю, ой, наверное, нет, мы работаем с утюгом, мы работаем с клеевым пистолетом. Вот, я говорю, ну вот только под вашим контролем. Она говорит, вы знаете, вот тут он с гофробумагой у меня работает, с пластика работает. Ну вот услышал про ваш материал, тоже хочет. Ну, я говорю, приводите, будете вместе с ним работать. Делали мы розу, вот. И хочу я вам сказать, что этот мальчик, причем розу сложную с тонировкой угу. сделал ее первым. Правда, да? Самая красивая, наверное, была роза. Да, и она Правда? действительно была самая красивая. Вот и я ребенку сказала, что я говорю, ты, мы давай с тобой сфотографируемся, когда ты станешь знаменитым дизайнером. У меня будет фотография, что начинал-то со мной. Вот да, действительно, вот именно вот во время таких мастер-классов, особенно детских, рождается будущее этого ребенка, потому что вот эти основы закладываются. Дорогие друзья, не тратьте время, звоните, пожалуйста, давайте общаться. Если вы любите что-то мастерить, что-то создавать собственными ручками, сегодня как раз ваша тема, мы да. поднимаем да. эту тему. Сегодня очень модно говорить о хендмейде. и я знаю, что в социальных сетях вы задаете много вопросов вопросов, Светлане, идет общение активное. Вот, э, я знаю, что обговариваются эта тема. Давайте и в нашем эфире говорить. И, э, до речи, блоки, видеоблог из нашей программы на официальном сайте телеканала мукулаев а в Николаеве инфо. Все мастер-классы Светланы Овчар там есть. Дорогие женщины, дорогие хозяюшки. Ну и Мужчины? Вполне возможно, да, что и мужчины да. посещают. Почему же и нет? Кстати, часто бывает Было. Не могу mm -hmm. сказать, что часто, но есть. Вот есть очень хороший мастер э, в, в Желтые Воды. город называется. Вот мужчины делают узмительные цветы из нашего фома. Я всегда, когда он выкладывает свои работы, прям вот приятно удивлена. Так, ну все, вот при помощи молда мы придали структуру нашим лепесточкам. Видите, у них появились прожилки, такая живость. И для того, чтобы сделать еще его более живым, более естественный мы его еще немножечко подтонируем по нашим прожилочкам вот которые у нас образовались в результате оттиска просто немножечко пройдем это пастель это пастель это масляная пастель которая оставляет бархатистым мягким и с него не смывается не струшивается в отличие от сухой так, если попадает вода, например, на цветок, вот, например, эту композицию мы поставим в ванную, будет она там нас радовать, попадает вода или просто... Ничего страшного, она высыхает и становится только чище. Так. Вот у нас получается, в принципе, все, у нас есть все заготовки для самого цветка. И сейчас при помощи дырокола, если нет дырокола, можно просто вырезать любую подклейку, которую форма вам нравится, но можно, если проще, вот... Боже да. мой, вот так вот быстро, да, раз. Раз и все. Дырокол такой. Обычно в нашем понимании дырокол это вот. Что-то для бумаги, да. Но вот есть, нам подходят те дыроколы, которые для бумаги, они замечательно работают на фоне. Вот такая вот штучка. Раз и сразу она создалась. Ну, и теперь переходим непосредственно к самой сборке цветка. Тут все очень легко и просто. Уже самое сложное мы с вами сделали. Остальное уже дальше получается красиво и интересно. Мы берем тычиночку, заготовку на проволочной основе. Угу. Если нет, у вас можно просто на, на бусинку одеть. Про, про, проволочку одеть, да? Бусинку на проволочку? На проволочку, да. И у вас также так красиво получится Так, и клеем, да? И теперь все? при помощи клея пистолета проводим сборку. Раз, первый ряд, и обняли. Так. Плотно прижать надо. Плотно да? прижать, uh -huh. да, обнять ее. Видите, вот у нас уже появилась серединочка вот, сейчас мы каждый следующий ярус од... прокалываем, одеваем, располагая лепесточки в промежутках между. Понятно. То есть здесь надо очень тщательно просматривать эти моменты, чтобы цветок получился полным. Чтобы он получился пышным, да. Но с другой стороны, если он получился неполным, может пчелка прилетела. То есть все, что может быть в природе, может быть, да. Может быть, и у нас. Мы же пытаемся повторить. Вот у вас получилась серединка. Угу. Берем следующий ряд. Да, за счет того, что мы промоделировали вот листики. Да, это вот видите она, она живая, она пышная, красивая. Никто не скажет, что мы ее и опять же за счет того, что мы их моделировали, мяли, бессовестно. Угу. Вот они стали тоненькими и не видно срезов. Клей этот достаточно прочный. Прочный, фиксирует. он прочный, да, он вот из всех, он со, ну. единственное, что он может, вот где нас может подвести, он нас может подвести в сауне. Вот если мы очень, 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 очень горячую сауну любим угу. и вдруг решили пойти туда в цветами. С цветком. Да, то вот там при очень высокой ну, я думаю, температуре. Что это, наверное, касается тех, кто использует в декоре просто а в одежде да. Нет, ну, а одежде. нет, именно вот в одежде, ну вот украшают да. же себя красивыми. Угу. И вот, Обручи там, всякие. Да, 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 да. И вот тогда может нас подвести. Зочка, вам больше, что нравится создавать? Вот такие элементы декора или украшения для... Я, я все-таки вот элементы декора для дома. Интерьерные вещи я больше, ну вот, как-то угу. мне больше. Может быть, свойственно с тем, что, да, у меня сыночки. И хочется, чтобы и уютно было. Да, да, да. Ой, За... как вам повезло вашим сыночкам, Ой. что у них есть такая мама. А нам, Спасибо. шановні друзья, пощастило, тому, что мы маємо возможность долучиться до прекрасного процессу творения, мистецтва, потому что тут и у нас народжуються вот такие, можно сказать, оригинальные квіти. Сечка, есть у нас уже что показать, потому да, что готовый цветок есть. Давайте вот посмотрим, в принципе, что. В итоге получается. получается вот да. она такая вот бегония, красивый да. цветочек. И, в принципе, посмотрите, как интересно можно ее использовать. Это может быть заколка для волос. Да, <сок> <шпилечко>. <сок> О, Спасибо он. большое вам, а что вы сегодня были с нами. Мы желаем вам удачного дня и ждем следующий вторник. Спасибо, Спасибо. большое.